Итак, снова я сегодня на Форелевой речке, которая был последнее видео. Вот, пришли сегодня. Дождик с утра прошел, вроде пока не сыро. Сейчас попробуем половить. Вот, только начали. Вот сразу ямка перспективная. Начал отсюда снимать. Ну, посмотрим, как будет в этот раз. Воды прям в норме. Ну вот, друзья, я дошел до того места, где в прошлый раз мы заканчивали. Ну, чуть выше там заканчивали. Вот. Сейчас здесь буду облавливать. Начну также с красного спирхедика. На него уже сегодня 3 штуки было поймано. 2, одна на блесну. И сейчас начнем здесь облавливать этот перекатик. Ямок-перекатик. Вот она села. На ультралайт прям кайф вообще ее выводить. Какой кайф, а? О, хорошая мальма. Достойная. Вот такая вот, да. Так, взят вверх. Вот такая вот на спирхедик. Опять так. А? Да, солнышко вышло, вот. На такой воблер. Ну, у меня на красный клюнуло и на этот. Я уже боюсь руки трогать. Вот она была, сход, ага. Видно на камеру. Наверное, по правому пойдем все-таки. О, был качок. Вот она. Ох, хорошая какая. Неплохая. Такая вот средненькая, скажем так, сегодня. Сразу же вторая. О, вот это уже посерьезней, хорошая такая. Мальмочка. Шмальмочка. Такая вот уже. Закинул сразу вторую, блин. Без всяких перерывов. Ну, в общем, такой вот воблер работает. Отлично. Ах ты, сошла. Форель здесь должна жировать. Вот она, видишь, как поймал на камеру сразу. Туда. Вот она идет за ней. Видно было, как она клевала ее. Ну, сошла. Красиво. Вот она. Сидит форелька небольшая. Ну вот. Плыви вниз, никому не говори ничего. О, села. Неожиданно. Из-под бревна. Тихо, мелкая. И неинтересные места подошли к хорошему вроде как с виду.
О, сразу есть. О, сошла. Так. Опять все задымил, говорю. Вот она. Не крупная, мелкая. Клюнула.